Доброе утро, добрый день уже всем, Каскадос. У нас сегодня просто дождливое, предождливое утро. Но мало того, что дождь, у нас еще очень-очень холодно. Похолодало очень резко, быстро. Я сейчас в курточке, это все, что у меня есть. Вот, но я бы с удовольствием одела еще какой-то теплый свитерок и ботиночки. Очень холодно, такой ветер прям полностью тебя обхватывает, необычно, вот, но приятно, и такую тоже погоду надо иногда на себе испробовать. Свежо очень, воздух отличнейший. Ну что, одевайтесь потеплее, насколько это затянулось, я не знаю. Ну, сегодня что, вечер настольных игр, чаепития и чтение книжек. Ну и там кто какие дела свои не завершил по дому. Всего хорошего, несмотря на погоду, все равно хорошего дня. Вот, можно брать зонтики, выходить, прогуляться. Ну, действительно, чересчур даже ветрено. Ну, без этого. Всего хорошего.